Опять на солнышко встал. Итак, дорогие друзья, давайте проверим, как звучит вот эта колонка от компании российского бренда Fiera. Моделька называется Vortex M. В нескольких цветах она продается. В данном случае у меня бирюзовый. Такая интересная моделька. Хорошая комплектация. Видите, у нее есть шнурок для переноски и карабинчик удобный. Вот, то есть, в отличие от Vortex N, комплектация чуть получше. Итак, посмотрим, как она звучит. Для того, чтобы ее активировать, мы должны будем включить вот эту кнопку, удерживать. Все, собственно, она заработала. Есть еще тут подсветка, сейчас голубого цвета, но из-за солнца не видно. Вот, соответственно, мы должны будем выполнить сопряжение по каналу Bluetooth. Включаем смартфон, включаем Bluetooth. И смотрим, вот она получается, Fiera FR550. Установить сопряжение. Вот, звук у нас есть, соответственно. И послушаем, как она звучит у нас на улице, на открытой площади, пространстве открытом. Так, ну что-нибудь нейтральное включим. Соответственно, раз Bluetooth, то можно управлять со смартфона, либо короткими нажатиями. Нет, почему-то не управляется. Длительное нажатие у нас почему-то переключает треки легко, а вот громкость не регулируется, только на смартфоне. Так, сейчас я со смартфоном подальше отойду. И пока снимаю, насколько бьет. Ну, 20 метров точно есть, поэтому как бы не напряжно в 20 метрах. Сигнал у нас есть. И обратите внимание, что тут достаточно плотный звук, хорошие инструменты прослушиваются. И такой прям насыщенный бас, это потому что у нас тут есть холостые излучатели. Вот они, металлические экраны с обеих сторон, с мембраной резиновой. Соответственно, они немножко глушат звук, поэтому такой бас получается. Ну все, осталось послушать, как звучит дома в закрытом помещении. Все, спасибо.